кайф от того, что ты создаешь. Мне кажется, это единственная история, ради чего стоит всем заниматься. Это вообще не про деньги. Ну, снимется, прокатится, позор забудется, а дача останется. Послушай меня, вот так они говорят. Я уже заканчиваю говорить, а у нее рот еще открыт. У нас индустрия медленно умирает. Дубляж это для избранных, и вообще туда только по знакомству можно попасть. Если в сцене 15 человек на экране, 15 человек стоят в том студии у микрофонов, их там несколько, и если один насрал, все пано. Первая озвучка, у тебя минус там 5-6 килограмм, просто от нервика. Покажите я на бровями что-нибудь. Вот, допустим. Тонкую французскую Только игру. бровями, вот. «Любовь и голуби» в мире «Звездных войн». Я у вас не первый? Вы у меня не первый, Сергей. Ложь. Да-да.